Привет, Собакин. Гуляем по лесу. Все красиво. Цветочки, птички поют. Лето. Свежий воздух, жарко немножко. Но есть небольшой нюанс. Вот как отдыхали, так все и оставили. Идем дальше. И что мы видим? Та же песня. Те же яйца, только сбоку. Хочу обратиться к пидорасам-анальникам. Уважаемые свиньи, свиняйте дома. Любите природу. Не только отдыхать на природе, но и убирать за собой. Пожалуйста.